Я вам скажу так. До конца года мы будем пытаться ввести в строй еще 5 МиГ-29. Для нас сейчас самое важное это учебно-боевые машины с партнерами КСВ 951. Потому что именно они нам позволят обеспечить нормальный процесс ввода в строй, тех летчиков, которые в общем-то во многом прошлые годы проводили на земле. Но я вам скажу так, вот на середину февраля у нас налет был полтора часа. Для сравнения, на, на середину уже февраля у белорусов был налет Здесь У поляков налет за год 100 часов. За крайние годы, наверное, годы с 2005 -го у нас максимальный налет был порядка 51 часа. Мы в этом году постараемся выйти на 40 часов. Все предпосылки для этого есть, потому что уже на 1 июня этого года с Божьей помощью у нас будет уже 20 часов. То есть, по большому счету, чего не хватает, не хватает машины с рыбой, Потому что по большому счету не Поэтому все силы, все ресурсы мы сейчас бросаем на то, чтобы поставить в ремонт максимальное количество машин. Поэтому, видите, я как в кончу вам говорю, я вам не называю сумму, не называю конечное количество бортов, которые мы отримуты, потому что мы в процессе сейчас покупаем. А с 3000? Ну, вот, с начала года 4 машины. С года. Нет, вот это 29 это машина простая. 29 уб вы видели там в, на в цеху, на разборке, а она двухместная А это идут строительные. Вот, поэтому ну, будем двигаться шаг за шагом. Знаете, то, что годами запускалось, невозможно перезапустить за 1-2-3 месяца. Но...